меня оргазм, то я начинаю плакать. Ой, не, это слишком личное. Вишенька в попе. Тут стой. Далее не распранайся. У меня нема хуя, я не ведаю. Влагалище обновляется быстрее, чем iPhone. Что? Чихнуть и кончить, да. Заткнись! Потом будет больно. Будет не больно. Шоу про секс, любовь и отношения. Сначала играем в две правды, одна ложь. Каждый участник рассказывает 3 факта о себе, а другой должен угадать, что из этого выдумка. Далее основное шоу, где ведущий зачитывает утверждения, а участники решают, это правда или ложь. Кто ошибается меньше, тот и победил. Проигравшего ждет наказание. Привет, это будет не больно. И сегодня мы будем играть с нашими новыми гостями Полина Черноброва, спевачка, и Николай Стонько, актор. Будет не больно. Начинаем. Першае. Аднойчы на 8 сакавіка Так. у мяне быў трэнічок, а Окей. зранку, а пасля я яшчэ п'яная, пайшла ў кіно на зоополіс. І секс мне спадабаўся больш, чым фільм. Ну, Гэта звучит першае. как, да. Окей. Другое, падчас сексу мне падабаецца жартаваць дэбільныя жарткі. М, В сэнсе, абсалютна дэбільныя. Makes sense. І трэцяе, маімі першымі крашыхамі былі злыя вядзьмаркі з розных мультфільмаў. Ну, все makes sense. Так? Марки. Ну, розныя такія. Напрыклад, Назови одну, да. Быстро. памятаеце мульцік, які называў... Боже, як он называўся? Все, это ложь. Это ложь. Не, чакайце. Про піратаў? Карибского моря. Не, это не мультик. Про нейкую кнігу, напэўна, гэта DreamWorks, і там была такая ведьмарка, якая была багессай, богиней, і яна такая з чорнымі глазамі. Окей, это была правда. Хорошо. Мы Next. уже поняли. Эм, А второй еще раз? Другое, гэта я люблю ну. жартаваць дэбільныя жарткі падчас сексу. А першае гэта пра тое, што я пайшла на зоопарк. Про жарты я лечу, что это неправда. Я тоже так думаю, да. Не то, что я знаю, просто потому что я пытался прочитать твой язык тела. Так само. Я акторка, я могу розныя мовы цела робіць. Ну, ведаешь, что Не, у жыцці можна не, і... фальш гэта першае, таму што зоополіс мне спадабаўся больш, чым трэнічок. А, в этом была загвоздка. Ой, Окей. ё. Окей. Гэта сапраўды была Я вялікая не смотрел. розніца. Может, стоит? Да, але я шмаціла алкаголем на дзяцей на ўвесь кінотэатр. Может, Гэта вот. Але зоополіс мне спадабаўся больш, таму што там быў гэты ліс, галоўны персанаж. А, И это он там, был- где с кроликом что-то. І ён быў больш сексі, чым Фактом, партнёры, нічого з які, такой. ну, чым партнёры, з якімі у меня быў байки трэнічок. оцениваешь як штосьці з сексом? Не, ну слухай, ну просто мы ж все ведаем, што байкі і мультфільмы зроблены для бацькоў, а не для дзяцей. А, ну так, Збольшага. Што дзеці там са свайго смяюцца, а дарослыя са свайго. Вось, ну і ліс там быў такі. Ну, он краш. Краш. Он краш. Блин, у меня до сих пор краш из «Короля льва». Этот шрам. Шрам. Боже, да. Умоляю. Але мне яшчэ Нала падабалася, таму што яна такая, типа, моцная жанчына і такая ну, видиш. мамка. Ведаеце што, я зараз падумаў, што мне нейкая будзе вельмі сумная гэтыя мае факты пра мяне. Ну я Я так само зараз думала, сяджу што і думаю, што мне прыдумаць штосьці Да іншае. ладно, нічого, поплачем. Давай. Плачам? Да, мы готовы. Але ў сэнсе, не, ну сапраўды, у мяне будзе штосьці такое не вельмі сексі. Ну нормально. Может быть. Так? Так, Зато я ты секси. факт. Давай. Дерзай. Начну с очень скучной темы, немножко поплачем и так далее. Может. Первое. Я был 11 лет в отношениях, и в эмиграции мы расстались. О, бэйби. Второе. У меня был секс втроем. И третье. Во время секса я люблю нюхать обувь и носки. Такой фетиш у меня. Это неправда. То бок, чакай, просто зразумець. Калі вы ўжо голыя, ці ты прымушаеш асобу апрануць шкарпэткі і буты, ці ты, ну, вось вы, напрыклад, распранаецеся, і ты кажаш, тут стой.
далее не распранайся. Ну да, да. Обувь, Ну, слушай, у носки. тебя такая обувь, что оно может быть. Мгм. Не знаю. А ти любиш пах поту, ну, або там, ці пах, наприклад, скури з бутов, ці пах гуми, ну, ось гумових бутов. Ну, у сенсі, То есть ты пах спрашиваешь, бутов, люблю... який конкретний запах? То есть когда мне нюхают или я? Ні, ну ти ж сказав, про що це. ти любиш нюх. Простите. А тут загадочка, Мгм. чтобы не было понятно. Мгм. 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 Ні, ну про стосунки це докладна правда. Да. Sad fact. Або ти нас під'їбав, що там не 11, а 10, наприклад. А какой был второй факт? А другий про Секс втроем. секс А, втроєм. база. Ну, Да, Ну, неудивительно. у каждого было. Да. я думаю, що со шкарпетками так, а з бутами я не упевнена, тому що я не вельми розумію, як це може А ты не знаешь, что это такое, да? бути. Шкарпетки? Не, то есть фетиш этот. Ні, я ведаю, просто я ведаю про, наприклад, ноги шкарпетки, а про буты это для мяне, я не могу уявіць сабе ў галаве, як гэта фізічна працуе. Типа, ты берешь буты с собой на ложек, на А вазу. все по-разному GPT, AI, используется. придешь домой, почитай. Розривка на вечір. Позови кого-нибудь. Записываю. Попробуйте что-нибудь новенькое. Мгм. Но я ставлю на третье, что это неправда. Ну, я все-таки так само. Да. Ну так. Третья неправда. Полностью или частично? Полностью. Мгм. А який у тебе фетиш? Ты ж любишь, когда тебе все-таки. Не, полностью про фетиши с носками и буты. Это не Окей, мое. окей. Рассказывай, да, твой фетиш. Я думаю, что... Мой фетиш? Да. Ой, не, это слишком личное. Сет. А какой у тебя? Праз 5 хвилин. Это слишком Окей. личное, праз 5 хвилин. Я просто думаю, что ведаючы цябе, даволі шмат год, мне просто заўсёды падаецца, што ты вельмі акуратны ў сэнсе, як ты апранаешься, як ты там сябе паводзіш. І для мяне, напрыклад, таму гэта было няпраўдай, таму што я падумала, што для цябе неяк буты браць з сабой на штосьці такое інтымнае, то зашмат. Ну, таму што для мяне ты вельмі так Не, наколькі я ведаю, вся фішка заключаецца ў тым, што не той, каб яны былі вельмі брудныя гэтыя буты альбо скарпэткі, а сам трошкі такі запах мусіць быць. Так. Не? напэўна. Штосьці Я такое. пачытаю. Да. Пачытай. Можешь посмотреть еще. Добра, твой фетиш. Мой. Да. Мне реал падабаецца, калі я засовываю свои пальцы ў рот партнёра альбо партнёрцы падчас сексу. Мгм. Пальцы только на ногах? или На руках ногах. тоже? Ну, на руках таксама. Ну, как бы вось нейкія такія Мгм. на пацалункі, на сосінг з пальцамі. Слой, ну, Вось так. слушай, interesting. Мне кажется, я просто что никогда еще не встречал в своей жизни такого человека, для которого это прям фетиш, который ты любит. Ну, для мяне гэта такі крыху, не скажу як знак дамінацыі, мне падабаецца крыху Ну, в этом дамінаваць, есть, да. але што типа заткнись. Вот. Подожди, а такое у тебя это было уже или нет? Так, ну я ж тому і кажу, што мне падабаецца, таму што было. А, ты, то есть ну, ты в имел в виду, сенсе, что это у мой тебя никогда не было такого, чтобы Это у ты яго так. пробовал? Окей. Нет, я вообще нет. Я не Нет. по фетишам. Нет, я но у меня не было Ну, таких. и какой у тебя фетиш? Ага, разные. А? Разные есть. Ну, один хотя Ну бы. давай. Давай. А, Тот, который я вообще ничего не сказал, это расспрашиваю. Факт. Базовый фетиш. У всех должен быть базовый. Это костюмы. Мужчина в костюме. Для меня это просто, я думаю, сразу все. Да, пожалуйста. То есть для не обязательно, что это должно быть. Это скорее как кинг, а не как фетиш. Мгм. То есть это nice to have. Если это есть, то я сразу... Ці ты вырос? Не, ну ты не вырос. Ладно, не, в сенсі не то, что ты не вырос. Хотела запитати, ці ти вирос на розных, там, агент 007, Не-не-не. а потім згадала, що ти молодейший за мене, і гэта я Начинается выросла на снова. Не. фільмах.
Ну, там, да. Но мне там- больше подобаліся акурат жанчыны агентаў 007, Ну, потому что видишь. они такие все. У меня вопрос. Фетиш может быть насколько обширный, то есть Что угодно. сейчас образовательный момент Да. будет, да? То есть фетиш, что можно посчитать фетишем? Только какие-то детали у человека или это Что угодно. может быть связано с несколькими людьми? Вообще Ну, всё. по есть идее, насколько абсолютно. я веду, То есть фетиш это то, что распространённое на- заводит тебя, не? Да. А? То, что тебе заводит. Да. Мгм, окей. То бок это может быть То есть нават... независимо от того, что это может привязано только к одному человеку. Ну, в Не, плане, не, то не. есть какая-то деталь, одежда, не знаю, Напевно. внешность. Да. Ага, окей. Дефиниция Так какой у тебя? фетиша. Расповедай. О боже. Придется, Николай. Секс втроем, мой фетиш. Настрой. А залежить от гендера? З ким? Да, Розповідай. не скажу. Ну ладно. Первое утверждение. Оргазм и чихание не могут происходить одновременно. Оргазм и чихание. То есть я пытаюсь это представить. Оргазм, и в этот момент чихнуть. Ой, не, я бы так не смог. Ні, чекай, Думаю- але питання було, що не можуть бути. Тобто, коли не А, можуть бути, то Боже. це правда. Что-то я туплю сегодня. Когда нет, я думаю, что да. Мгм. Правда. Тільки не кажи, що можуть, це вельми дивно виглядає. Хоча, може, можуть. Не, ну подожди, как? Хотя физиологически-то это возможно. То есть в что-то Я думаю, попало що и... можуть бути. Слухай, Ну, это такая лажа была бы для меня. ну гэта як у кагосьці можа быць алергія на ваду, напрыклад. То бок, мне падаецца, што нас ужо колькі? 8 мільярдаў? 8 з паловай? Быть может. Ужо мы паміраем. Гудбай планета. Я думаю, што хтосьці так можа. Не, ну подожди, выброс гормонов, да, во время оргазма. И у тебя в носу, например, на что-то аллергия. То есть это может соединиться вместе как-то? Выброс гормонов ну, и организм срабатывает, что что-то, ну то есть... Ну, у мяне Чиханне. бывало такое, што калі у мяне аргазм, то я пачынаю плакаць. Я заўсёды кажу, што это ад шчасця. Ну тогда это А ложь, я- окей. Счастье. Думаю, что ложь. Мгм. То есть все-таки ложь. Да. Ну, у сэнсе, што можа так быць. Што Можа быць, хтосьці можа. аргазміруе і Мгм. чихае. Мгм. Вот вы запутались. Сначала ответили правильно. Да ладно! На самом деле человек не может. И сейчас я вам зачитаю научный факт, потому что я это не запомнил. Я Я- подумал сразу правильно. Невозможно. Да. Не, ну конечно, мне кто-то рассказывал во время секса телефон. Ну, это вполне есть- возможно. Ну давай, Сколько зачитывай. Зачитываю. Давай. Во время оргазма активируется парасимпатическая нервная система, которая контролирует расслабление мышц и отдых организма, в то время как чихание связано с симпатической нервной системой, отвечающей за реакцию на раздражители и стимуляцию. Из-за того, что эти процессы имеют противоположные функции, они не могут происходить одновременно. Ну вот я про это подумал, что как-то соединяются две. Треба спраўдзіць. Представляете? Окей. Я был в шоке. Клетки влагалища обновляются быстрее, чем клетки кожи. Всегда знал об этом, это моя тема. Но, Полина, подскажи нам. Не, мне падаецца, што скуры хутчэй. Я ў гэтым не разбіраюся, но вы не слухайце мяне. Але мне падаецца, што скуры хутчэй, таму што, ну вось зараз у мяне, напрыклад, Обновляется кожа. обновляецца кожа. Я змея. Мгм. Нет, я думаю, что это неправда, Я потому так само что думаю, как-то, что- мне кажется, отличается Таму што там кожа. слизистая, таму што Да, слизистая и немножко другая. Што іншыя Мгм. структура. Другой клеток. процесс обмен восстановления или как? Таму Я думаю, что это як, неправда. Таму што гэта як не памятаю, які, боже, мне так дрэнна з гэтым усім. Але мне падаецца, што нейкія клеткі, напрыклад, крыві, крывяныя клеткі, Мгм. яны альбо нервовыя нейкія, яны типа праз
нейкі там цыкл 7 альбо год, альбо дзён. Мгм. Наука. Моё. А, ты Як- про тое, што праз 7... таму я думаю, што Мгм. ўсё-такі скура яна хутчэй аднаўляецца, А як это- і пазногці, як і там штосьці знешняе хутчэй аднаўляецца, чым унутранае. Я так дакладна пра гэта і чуў, што праз 7 гадоў гэта ўжо не ты, Так, у гэта основ- ўжо а не ты, і вся твая аднаўленне, скура так. ўжо зусім іншая. Але не памятаю, новае. якіх дакладна. Таму як гучала пытанне яшчэ раз? Клетки влагалища обновляются быстрее, чем клетки кожи. Не. Не. Вы не правы. Да блядь! Вы не правы, потому что клетки влагалища обновляются каждые 96 часов. Воу. В то время как кожа полностью обновляется за 28 дней. Што? Ага. Вот Окей. так. Ну, цікава. Я Ну, ўвогуле не ведала, што ёсць клеткі влагалішча, і яны аднаўляюцца. Я тоже. Видишь, какая у тебя сейчас будет Какое информация? у тебя сейчас будет обновление? Что? В течение 96 Сегодня я часов. уже совсем... 96, По-другому это 4 выгляжу. дні. Влагалище обновляется быстрее, чем iPhone. Умоляю. Да, тому що Оставим. у айфона Шутка гэта дня. ўсё роўна папярэдняя версія, тырка з додаткам нейкая. Ладно, давай лети. Спасибо. До свидания. Погнали. Люди, рожденные после 1995 года, позже лишаются девственности и реже занимаются сексом. Я думаю, что неправда. Мне кажется, что... Я думаю, что молодежь сейчас более... сексуально более образованная. И не думает о том, что может позже или раньше, а как понимает, что я готов, я делаю это. Окей. Мгм. То есть в этом, мне кажется... И нету такого, знаешь, нет, секс только после 18 лет. Да? А такое было раньше? Ну, может, я в таком środowisku Ну, просто у меня родился. такое было. А? У меня такое было, потому что я прям ждал до 18, потому что мне казалось, что до 18 нельзя. Ага, видишь? Молодец. Да, правда. А я ўсё-таки думаю, што гэта праўда, Мгм. таму што твой поінт правільны наконт сексуальнай адукацыі, Мгм. напэўна, але менавіта з-за гэтага я думаю, што улічваючы таксама пытанні, як выжыць у гэтым свеце, што ўсё больш людзей маладых думаюць не пра тое, як нейкія свае сексуальныя патрэбы пакрыць, але больш пра тое ўвогуле, як выжыць, дзе знайсці працу, і што ўвогуле нейкія стасункі пераходзяць на іншы план, і таму мне падаецца, людзі проста менш часу аддаюць нейкім романтычным стасункам, сексуальным стасункам, таму што у нас больш горшыя праблемы, скажем так. А я заметил, что в Польше как раз-то больше молодых людей, которых я встречал на своем пути, они как раз-то... Ебуцца. Да. Да. Ну, ты таксама ўзяў такую статыстыку пасля 95-го года, 95-го, выбачайце, але то людзі, есть это до ўжо 30 лет, это ўжо которые людзі, щас. якім 30 год. То есть ты. 25 мне. До 30 А мне лет. 30. Ну так, Ну. так. То бок я ўсё Так. роўна ўваходжу, напрыклад, у гэтую Мгм. у гэты разрэз. І мне падаецца, што гэта таксама рознае, таму што я чытала наконт розніцы паміж там зеленяламі, напрыклад, і пакаленнем Z, напрыклад, Так. якое зараз ужо хтосьці з іх мае дзеці, напрыклад. Я ў шоку. Але гэта таксама розніца. То бок Да. я не ведаю правільны адказ на гэтае пытанне, але мне падаецца, што ўсё-такі менш, чым людзі папярэдняга пакалення, таму што можа у іх было такое, што у замужестве, напрыклад, альбо ў стасунках, што гэта прям абавязкова там 4 разы на тыдзень, што как бы вось больш такія Да? патрыархальныя нейкія Такое было. структуры. Ну я думаю, часто гэта дзесьці было. Чережник, што ў который сям'і- родился там наоборот, такое, знаешь, что... Ну гэта я кажу пра стандартныя Фригидныя сем'і людзі. і ну, I don't know, карацей, мне падаецца, што гэта пакаленёва залежыць Мгм. таксама ад, Факт, да. таму што гэта рэальна вялікі разрэз людзі, якім зараз 20 і людзі, якім зараз 30. Ну, правда, правда. Але я ўсё-такі скажу праўду.
А я думаю, что ложь. Мгм. Очень хорошие поинты у вас двоих, потому что как бы тоже правда и тоже правда, но права все-таки ты. Да, да, это на самом деле так, и это все связано с секс-просветом, но из-за того, что вот есть секс-просвет, то они наоборот как бы меньше занимаются сексом, они больше узнают себя. Очень много людей открыли себя как асексуалы, и они из-за этого понимают, что им не нужно себя пушить для того, чтобы заниматься сексом, и поэтому на самом деле меньше людей стало. Ну вось у мяне, напрыклад, таксама я разумею, што калі я была больш малодшая, то бок у сваіх 20, скажем так, там 19, 20 до 23, напрыклад, што у мяне было больш шырокае нейкае сексуальнае жыццё, чым зараз. Пры тым, што я жанатая, так, у мяне стабільнае партнёрства, але зараз для мяне проста гэта на нейкі другі план сыходзіць. Не з-за таго, што, напрыклад, я там не хачу ці штосьці такое, а збольшага ад таго, што я разумею, што ну неяк патрэбы менш, што для мяне больш важна гэта іншыя ўзроўні нашых стасункаў. Мне кажется, не связано ли это с этой пирамидой Миль, как его? Маслоу? Маслоу, блин, да. Другие потребности просто закрыты, и эти физиологические, которые самые первые, ну, то есть потребность секса, она отходит немножко назад. То есть, получается, у тебя закрылись какие-то другие потребности, которые выше, так и сейчас Сначала сексуальная базовые. адукация. И, то есть, получается, молодежь, исходя из этого, наверное, меньше занимается сексом, потому что закрылись потребности другие, которые более важны сейчас. Я таксама глядзела відос наконт гэтай піраміды Маслоу, што яна абсалютна выдуманая структура, якая не блізка да праўдзівага жыцця, таму што гэта як з капіталізмам хтосьці выдумваць такую структуру даволі патрыархальную, што так, калі ў цябе гэта закрытае, то гэта окей, а насамрэч гэта ўсё роўна было прыдумана як структура, якая управляе людзьмі, але я зноў жа ў гэтым не экспертка, але мне падаецца, што было б прикольно пачытаць на гэты конт. Я когда-то для себя понял, что у меня своя пирамида, я называю ее 3D. Когда у меня закрыты эти потребности, которые, когда у меня в каждой этой ячейке, не знаю, как это назвать, направлении в моей жизни все хорошо, тогда я чувствую себя счастливым. То есть я понимаю, что у меня все классно. Это здоровье, отношения, то есть любовь, отношения просто, и моя работа, то есть то, что, в чем я самоутверждаюсь, то, что меня радует. И когда что-то одно выпадает, остальные два меня уже не так не радуют. То есть выпадает здоровье, я уже, у меня отношения на работу прихожу, например, я уже не тот. Или, например, как сейчас, выпал театр, то есть я занимаюсь не совсем тем, чем раньше занимался, у меня здоровье немножко того. Я уже не так слежу, я перестал ходить в тренажерку, следить за тем, чтобы там тренинги какие-то делать. Ну и отношения тоже отразу. Ну, так. Я калісьці зрабіла собі таксама такую 3D, мы посмеялся 3D, тому что у нас есть чат 3D, это 3 добровольских, я сестра, мама. Тому я такая, о, 3D, что там написали. Але я зрабіла себе такую піраміду на стасункі. Гэта было как бы раней, тому што я спраўджвала ўсе свае situationship, што не працуе, чаму не ідзе далей, і знаходзіла кожны нейкі вельмі важны поінт для сябе ў партнёрстве. І самае цікавае, што раней гэта было таксама трохкутнік, але з кожнымі новымі стасункамі яно расшыралася да квадрата, потым да пяцікутніка. Я такая, баляць, пакуль не знайшла асоба, якая адпавядае усім 5 кутам. Мужчины могут испытывать множественные оргазмы, так же, как и женщины. Не в плане, что так же, в плане, что просто множественные оргазмы. Естественно, это не будет так же. Множественные.
То есть за один раз и длится этот оргазм или несколько оргазмов? Я не буду отвечать на... Не, ну как-то подожди, я хочу расширять. бы понять вопрос. Ну да, потому Я что понимаю. Множественные оргазмы, ну, конечно, за ночь, за день, за вечер, за утро несколько может быть, конечно, раз. Не-не-не, это в течение какого-то одного полового акта. Полового акта? short period. Ну, не знаю, можно ли это назвать оргазмом перед тем, как ты Калі... osiągniesz ten poziom. В сэнсе, улічваючы, што сперма выдзяляецца на працягу ўсяго працэса, то бок і на пачатку можа, і падчас нейкіх ласак першасных. Але гэта не оргазм. Але ўсё роўна сперма, ну, как бы фізічна яна выдзяляецца. Ты можешь кончить без спермы. Шок-контент. Да. Ну, бачите, я, ну, как бы у меня нема хуя, я не ведаю этого. Никогда не думала об этом, когда перед тем, когда ты кончишь, те моменты удовольствия, это уже оргазм был или это предоргазм? Нет, мы говорим именно про оргазм. Ты вот кончаешь один раз, потом какой-то очень короткий промежуток проходит, ты кончаешь второй раз. Угу. Это уже считается множественно, если что. Я думаю, што гэта можа быць, таму што я думаю, што некаторыя мужчыны могуць сябе стрымліваць і каб потым яшчэ один раз кончыць. Да. Но если этого не сделаешь, потом будет больно. Факт. Будет не больно. А тут не больно. Это правда. На самом деле так. Да, представляете, то, что мужчины могут на самом деле множество раз Мужчины кончать. особые с так. хуем. Так, Потому это что правда. это могут быть не только мужчины. Факт, это факт. И... Улічваючы, што, выбачай, мы у гэтым трансгендерным сцягу зараз сидзім, то гэта могуць быць розныя асобы. Факт. Множественный оргазм. У меня не было. У мяне было. Калі у вас было альбо не было, ставьте лайк, подписывайтесь на гэты канал і на соцсеткі, пішыце каментары і подписывайтесь таксама на соцсеткі мяне, спевачкі Чорнабровай, у мяне хутка выходзіць новы кліп. И ласкайте колокольчики. Боже, мои. Самый сильный мышечный орган в женском теле – это влагалище. Самый сильный, да? Так. Орган. Так. Орган. Я просто учора была ў трэнажорцы, я спрабую згадаць. Што яшчэ моцнае ёсць у Ты маім делала целе. эти кегеля? Моя. Там тренажерки специально. А, помнишь, как в академии? Вишенка в попе. Вишенка в попе. Так, Сидеть. Что, То есть только- это означает, что нужно сидеть ровно, спина ровная, вишенка в попе. так. Новый фетиш. Надо Все гэты выдумать. фетиши мы познали у возрасте 17-18 год в Академии мастерства. Ну, я Давайте, думаю, ребят. что... Что значит самый сильный? Ну, а сердце? Мне кажется, у каждого человека, у всех, и у женщины, и у мужиков. По-моему, сердце очень Сердце. слабое. Сколько людей в больницах с сердечными... Оно в тот же момент, Я не думаю, если оно остановится, все остальные органы сразу остановятся. Мне падаецца, што ўсё-такі не, таму што улічваючы, што вельмі шмат жанчын, па-першае, пасля родаў, па-другое, са сталеннем, са старасцю, акурат мышцы пахавыя і мочевые таксама, яны становяцца больш слабымі і таму трэба больш, напрыклад, часцей хадзіць у прыбіральню. Часам ты, напрыклад, можаш чихнуць і кончить. І кончыць, да. Точно. Точно, але не адначасова. У меня было. Не, ну разумееце, можна, напрыклад, чихнуць і нейкія выдзяленні ў цябе пайдуць, таму што мышцы ўжо не такія моцныя. Я думаю, што ўсё-такі... Хотя, ну, зноў жа. Я думаю, что але я думаю, што гэта... сильная мышца, но не самое главное в теле женщины.
Поэтому я думаю, что это ложь. Мгм. И вы готовы к правильному ответу? Ложь. Это на самом деле ложный факт, потому что самый сильный мышечный орган Ну? это матка. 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 Ну да, Тому точно. що матка, яна Так, удзельнічає у процесі народження, і яна Так. повинна бути супермоцна. Так, а потом Ну и вообще как бы жевательные мышцы. вынашивание. А потім жевательний, бачиш, я одразу подумала Да. про це. Так, а правда? Ну класс. Будет не больно. О, ну все. Давай, Ну, це там. накажи себе. Ударить Полину несколько. Упс. Отправить рандомному контакту в мессенджере. Представь, мы остались вдвоем на необитаемом острове. Как думаешь, через сколько дней мы займемся сексом? Рандомный контакт отправляет твой соперник. Мгм. То есть ты у меня выбираешь в телефоне? Контакт. Так, В телефоне? так, і ти досилаєш це повідомлення. Бля. Окей, можешь отправлять. Давай Інстаграм, давай Інсту. Инстаграм. Окей. А може в сторіс? Не, ну в контакты нужно было. Ну давай. А, Давай ну, тоді по тих, на кого ти підписаний. Окей. Боже, где-то. Окей. Я подписан, да? Прошу браться. А ты будешь рандомно или ты будешь прям выбирать? Я буду человечка? выбирать. О, Ага, Ну сейчас мені ж цікаво, кого я так. Конечно, Не, ну- наших общих знакомых сейчас найдет. Ну я вже знайшла, але я просто думаю, з ким. Мені просто цікаво, ти хочеш охуєть? или не Да. хочешь охуеть? Понимаешь, что ты первый человек в моей жизни, который смотрит, на кого я подписан с моего же телефона. Сейчас подумал об этом. Ого. Немножко как будто бы меня чего-то зашли в потайные какие-то, не знаю. Я виберу особу, яка може цікаво відповісти на це повідомлення, напевно. І від якої тобі не буде вельми дренно. Давай, Льошка. І телефонуй одразу. Алло. Чечерец, Лукам, здорово. Алло, Лёш, привет. Здоровку. Как дела? Нормально у тебя. Так само. Слушай, у меня тут один вопрос. Сидел себе, кофе пил, и появился вопрос в голове. Слушай, представь, мы остались вдвоем на необитаемом острове, и как думаешь, через сколько дней мы займемся сексом? Я не ведаю. Не, ну подумай. Это ты что, это комбинуешь, ты что ли? Слушай, не, я серьезно. Это может быть раз несколько месяцев. Раз несколько месяцев. То бок ты меня оцениваешь так? Леша, дякую великий. Ты будешь разом со мной размовлять у ток-шоу «Будет не больно». Я проиграл, и сейчас у меня был такой вопрос, кому-то позвонить, Леша. Ну, слушай, ну, на самом деле, 2 месяца, реально... Ты бы ждал 2 месяца? Ну, Ты бы чекал 2 месяца. То есть я бы ждал от тебя ответа 2 месяца. Окей. Ну, добро. Льоша, Добре. танки! Честь, Чорна брова честь. тут. Привитание. А с кем я размовляю? Полина Добровольская. Чорна брова! Полина, привитание. Дякую великі. Все, На репетиції побачимося. І порозмовляємо. І порозмовляємо про 2 місяці. Давай. Покуль. Ну, добре, вдалося. Ну супер. Будет не больно.